Всем привет, ребят! Всем привет! Куда мы идем? В школу! В школу, как на праздник. С удовольствием Эмилька ходит, слава богу. Вот. Что самое хорошо вечером, что ты уже все дела сделал свои, там куда-то съездил, что-то сходил, купил, приготовил. В общем, все готово. И вечером спокойно мы идем, да, дочь? Да, в школу. Нравится Эмильчике. Вот. Все оставляют рюкзачки, ну, папки такие сделали, и оставляют в классе. А сейчас кинулась, хотела оставить в классе, а кинулась, у нее карандаши все, ну, исписаны. Я говорю, надо точить. А как вот оставляют потом, что учитель будет точить? Это мамина работа, да, скажем так, чтобы мама точила карандаши деткам. Ну что, как у тебя дела? Нормально. Нормально? Нормально. Чего, с удовольствием идешь в школу? Да? Сейчас придем, еще стих повторим, да? Расскажешь ребятам? Ребятам, да. Да. Очень интересная методика у наших преподавателей. В общем, рисуют картинки, и по картинкам дети рассказывают стих. Это очень интересно. Мы вообще с Костей были в шоке. Как так? Вот. Ну вот, детям интересно и запоминают, причем вообще быстро-быстро очень эти стихотворения. Вот такие яркие картинки предлагают наши учителя, чтобы дети рассказали красиво и красочно стих и запомнили его. Послушайте. Сейчас она вам расскажет. Давай. Пожала, то дождик льется, то дороги снег занес. Как, скажи, тебе живется в конуре мой рыжий пес? Нет с тобою рядом папы, мамы тоже рядом нет. Кто тебе согреет лапки, купит к празднику конфет? Дальше. У тебя друзей немного, уж какие там друзья. Ты на це привязан строго, убежать тебе нельзя. Не грызешь ты новый веник, хорошо себя ведешь. Я бы снял с себя ошейник, да куда же ты пойдешь? Молодец, умничка. Вообще так интересно вот эти вот сами рисунки. Там ни одного слова нет, только рисунки. По вот этим рисункам. Папа, знаете, как говорил? Как говорил папа? Солнце, дождь, кувшин, дорога. Ну да. Вот так что вот такие вот у нас навыки. Слава богу, хотя бы, с памятью все в порядке. Все перерыли, смотрите, нам даже ходить уже осталось совсем маленькая дорожка. Ну вот реконструкция 7 и 12 микрорайона вот таким вот образом. Все, видите? Как будем ходить? Летать будем на самолете. Вот прокладывают арочную систему. Как тут будешь? Видите, как. Во. Чего? Ну иди, что ты боишься-то? Здоровайся только. Такой класс. Сезон аллергии пошел, осень, пыль. Сейчас мамочка, которая приводит девочку, говорит, замучила уже аллергию. А я сходила, Алинке взяла омепразол. Что-то начал болеть желудок. Ну, видимо, на фоне вот этих всех лекарств, которые мы пили. Поэтому нужно немножечко привести в порядок свой желудок. Мы его пили, кстати, во время приема гормональных препаратов. Врач сказала прям пить, не пропускать. Вот, ну все, на 2 часа сдала. Через 2 часа придем забирать. Мы, кстати, повесили новые шторы. Но они немножечко светловатые по отношению к тем, что были. Те прям были темные. Если кто с нами, тот помнит, что я показывала цвет такой. Вот такой вот цвет. Очень
гармоничный такой. Тюль такая же, в принципе. А у Давидки немножко посветлее. Ой, потемнее наоборот. Видите, какой цвет? Вот такой вот. Ну, в принципе, нормально. Мама пришла и говорит, а ты что сидишь? Время без 15:07. У нас там такой ветер поднялся, прям страшный. Не люблю ветер, прям вот пугает меня. Все, я иду. О, жарко, я кофту взяла Мильки. Пыльная такая буря. Я все сняла с балкона. Дождик какой-то. Небо черное. Ну, насыпь привезли. Будут равнять. Вот ветер был большой. Смотрите, какая ветка упала. Просим акимат. Просим акимат убирать вот эти вот деревья, старые карагачи, которые не слышит акимат вообще. И вот получается мужчина сам убирает, потому что там проходит основной тротуар проходит. Вот так вот. И не слышит акимат вообще. Экология говорит, что нельзя срубать эти деревья, они зеленые. Я иду и боюсь идти под деревьями. На самом деле, вон, видите, как основной проход, и упало дерево. То есть человек с коляской будет переходить через вот этот арык. Так, мы просили экологию, чтобы полностью срезать верхушки, макушки карагачам, чтобы они заново начинали расти. Тогда они не будут падать. Никто нас не слышит. Какую букву проходили сегодня? Буковку «ы» проходили. Моя сладкая. Ой, ветер хоть успокоился, все нормально. Бабушка так переживала, доченька, такой ветер начался сильный. Бабушка говорит, как вы пойдете сейчас с Эмилией? Ой, я боюсь, боюсь. Я боюсь, боюсь. Пойдем. Ах, мальчишки, да? Хулиганы. О, свободное от учебы время, да, доченька? Проводим на качельках. О, Паша же твой картон. Что ты не забыл?